Ты не махай кулаками-то, ладно, что теперь? Чего-нибудь с миром сделать, или он должен воевать до последнего, как сейчас, кстати, и происходит. С Боингом все понятно. Во всем виновата Россия. Вопрос только обвинения в том, это мы подбили этот Боинг, чтобы свалить на Украину, или просто... Вот зачем этот вопрос даже не стоит? Обосрал, а потом идешь с этим обосранным человеком. Твою мать. Твою мать. Это новости кино и подробности сюжетов будущих громких кинорелизов в этом выпуске. Завеса тайны над сюжетом третьего «Хоббита» на днях приоткрыл сценарист картины и...
Баня. Ох и дура, блин.